Сирота имеет право получить квартиру от государства, и это действительно так. Многие девчонки, с которыми я росла и воспитывалась в детдоме, уже получили свои квартиры, и я безумно рада, что есть такая поддержка. Но у меня немного другая ситуация. Да, я сирота, но я сирота, которая досталась квартира по наследству от мамы. Именно эту квартиру я когда-то продала. А ты не имеешь права получить жилье, если у тебя есть или когда-либо были свои квадраты. Абсолютно без разницы, в каком состоянии они были. Сам факт того, что они когда-то у тебя были, имеется в виду тот период, в течение которого ты считаешься сиротой. Сам этот факт является запретом на получение такой поддержки от государства. Это неплохо, я ни в коем случае не жалуюсь, просто немного проясняю ситуацию по покупке нашего жилья. Это была именно покупка, не льгота, не поддержка, именно покупка. Накопили и купили. На этом все, не забудь подписаться и поставить лайк.